Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О многострадальный и всехвальный мученичи Ванифатии, ко Твоему заступлению ныне прибегаем, моление нас, поющих Тебе, не отвержи, но милостиво услыши нас. Вишть, братью и сестры наши, тяжким недугом пьянство одержимое, вишь того ради от Матери Своей, Церкви Христовой и вечного спасения отпадающая. О святый мученичи Ванифатии, коснися сердцу их, данной те от Бога благодатью, скоро восстави от падений греховных и ко спасительному воздержанию приведи их, умоли Господа Бога, Егоже ради страдал еси, да простив нам согрешения наши, не отвратит милости своя от сынов своих, но да укрепит нас трезвение и целомудрие, да поможет своей десницею трезвящимся спасительный обет свой до конца сохраните во дни и ночи, о нем бодрствующий и о нем добрый ответ на страшном судилище дати. Прими, угодничи Божий, молитвы матерей, о чадях своих слезы проливающих, жен честных, о мужах своих рыдающих, чад сирых и убогих, от пияния составленных, всех нас, иконе Твоей припадающих, и да приедет сей вопль наш молитвами Твоими ко престолу Всевышнего, даровати всем по молитвам их здравие и спасение души телес, наипаче же Царство Небесное, покрый и соблюди нас от лукавого главления и всех козней вражьих, в страшный же час исхода нашего помози прийти, непреткновенно воздушное мытарство, и молитвами Твоими избави вечного осуждения, умоли же Господа, даровати нам к Отечеству нашему любовь нелицемерную и непоколебимую, пред врагами Церкви Святые, видимыми и невидимыми, силу непобедимую, да покрыет нас милость Божия, нескончаемая во веки веков. Аминь. Так как память святого мученика Ванифатия выпадает на гражданское новолетие, эти праздники, порой мы увлекаемся страстями, объедение, пьянство. Научимся воздержанию с помощью Божию. Храни нас всех, Господь, от искушений и соблазнов, да не погибнет душа и тело наше.